Привет, Марк. Доброе утро, Павел Валентинович. Ну, бы облизь мое место. Что за дела-то? Ну вот, еще инфекцию разносишь. Да вы своих папок пыль стряхнули? А что, у нас кто-то болеет? А ты что, не знаешь, что ли? У нас в прокуратуре эпидемия гриппа. Ну, кто-то заболел, вместо того, чтобы дома сидеть лечиться, пришел сюда, вот, перезаразил. Прокуратура болеет. Вот она, моя красавица. Здравствуй, Олечка. Чего чихаешь? Опять, небось, окно в маршрутке открывала. Да, тетя Поль, а Ильин не пришел еще? Ну, как же не пришел? Он с самого раннего утра. А тебе вот чайку попить на малиновом стебельке, а? Да не простыла я. Это, может, аллергия или еще что-нибудь. Экология вон сейчас какая, дышать нечем. А, тогда молочка надо козьего выпить. Вот у меня есть с собой, если что. У нас мужик каждую неделю из деревни привозит и по квартирам разносит. Я беру всегда. Некоторые брезгуют, говорят, не стерильная, а я всегда беру. Будь здорова. Спасибо. Будь здорова. Надо бы прокурора. А может, для именинников что-то специальное готовят? Ну да. Змею в горшочке. В соусе из собственного яда. Нет, проверить же можно. Там меню и все такое. Вот и проверяй. Вот езжай сейчас туда и проверяй. А я в больницу смотаюсь, с врачами поговорю. Ты что это расчихалась? Ты что, меня заразить хочешь? Ты еще здесь? Куда ни ткнись, сплошная инфекция. Ой, Господи, напугала. Тетя Поль, у меня точно на вашу пыль аллергия. На вашу. Я целыми днями тру, а вы ее все носите и носите и носите. Ладно, побежала я. На вашу. Ой, молодец. На цветочные пыльцы у тебя, что ли, аллергия? Понятия не имею. Весь день сегодня мучаюсь. Язык покажи. Я вообще тут по делу. Ничего, ничего, одно другому не мешает. Так, надо сказать Гене, чтобы еще купил детской воды. Смотри, соски я положу вот сюда в карманчик. А что это ты плачешь-то? А? Так, кто тут посмел плакать? Да я не плачу. Я просто небольшой насморк. Температура. Ну, я же говорила тебе, не сиди под форточкой. Это накануне отъезда. Ну, как можно было быть такой легкомысленной? Бедная моя, тебе совсем плохо? Гена, ну не подходите к источнику инфекций. Нам еще только эпидемии не хватало. Так, я никуда не пойду. И не думай даже. Ты что, с ума сошел? Первый день прогуливать. Так, в этом доме есть градусник? Будь здорова. Ну и какой теперь санаторий? А ты пока полечишься, а потом выздоровеешь и меня сменишь. О, правду говорю. Будь здорова. Спасибо, спасибо большое. Ни свет, ни заря, ты уже на ногах. Без задних ног. Поможешь? Я что-то пропустила? Доброе утро. Привет. Здравствуй. У тебя насморк? Понятно. Эх, я и сволочь. Ничего, зато повод есть. Ой. Ой, ой. Да. Спасибо. Я свободна, как птица. Надо за едой слетать, а то нет ничего. Давай я. Будь здоров. Спасибо. Сейчас я только силами соберусь.
Вот так, мои хорошие. Вам сейчас побольше нужно пить. Понимаешь, не проживешь. О, Правильно правду говоришь. сказала. Вот. Ну какие же вы замечательные, а? Как вы так как-то хорошо так смотритесь вместе, а? Да, будь здорова. Спасибо. Вот. С реакцией у меня всегда было плохо. Лёчка написал, ты мне нравишься. Ну и запустил тебе. А ты что-то вот... Ну давай. Будь здоров. А ты что-то не торопилась его ловить-то. Да его Зойка перехватила. И... Отлично. Отлично. Будь здоров. Вот ненормально. Знакомитесь с ней, она уже нас ждет. Дамы, рад представить. Бонжур, месье Фуко. Мы рады видеть вас. Альшанте. Мне очень приятно. Мы к Валентине Сергеевне. Прошу. Еле заставил его до кабинета дойти. А что случилось? А бумаги? Рита уже там. Будь здорова. Будь здорова. Слушайте, какой-то странный этот француз. Обалдеть! Вы видели, как у него платок повязан? Совсем не так, как нам Максим говорил. Наверное, Максим как-то учился у себя в Эстонии платок повязывать, так и вам показывал. Что ж за духи-то у этого Фуко? Ой, ой, Француз приехал. Да, я знаю, это я его сюда проводила. Такой забавный, да? Он-то забавный, а вот духи у него... Что, у тебя аллергия, что ли? Ага. Аллергия на настоящие французские духи. Будь здорова, это трагедия, Настя. Пока он оттуда не уберется, а помещение не проветрится, я в офис педагогой. Опоздала? Это ты у нас жалобник. Будь здорова. А я сова. Да, трудно вставать по утрам, тем более будить некому. Почему? Будь здорова. Пойдем? Да. Там француз приехал. Хоть какое-то развлечение. Настя, с нами? Нет, я пойду на улицу, выйду. Свежим воздухом подышу. Смотри, не простынь. Ага. Будь здорова. Спасибо. В конце концов, я же не денег у тебя прошу, а просто побыть ведущей. Никто не мог определить, в чем причина недуга. Здравствуйте, мне сказали, вы мне поможете. Здравствуй. Заходи в дом. Заходи. Проходи к столу. Рассказывай. Помогите перестать чихать. Месяц уже чихаю. Поостерегись ты, девонька, таких слов. Не знаю. Не понимаю. Ну-ка, понюхай. Чем пахнет? Ничего не чувствую. А теперь эту. А вот это вкусно пахнет. О чем сейчас подумала, когда эту веточку нюхала? Случай с соседкой вспомнила. Ой, девонька, зациклилась ты на своей жизни. Ну, а когда я чихать-то перестану? С этим я тебе помогу. Добавляй мое средство в чай каждое утро. Сейчас же поеду и заберу его в Москву. Ты сдурела? У мужика семья. Это он от безысходности. А кроме меня ему никто не нужен.
Будь здорова. Ой, ничего не меняется. Как была, такой и осталась. Как он без отца? Слушай, ну мне нет дела до твоего ребенка. Я хочу сделать счастливым Лешу. Давай я тебе заплачу. А ты оставишь его в покое. 10 000 баксов тебя устроит. Не смогла Лола характер. Я пила ваш отвар. Я заботилась о других. Однако все равно со мной ужасно поступили, и в результате я осталась одна. Понятия не имеешь, что такое любить. Катись сама в свою Москву. Я пила ваш отвар. Я пыталась думать не только о себе. Вот я бывшего возлюбленного хотела увезти в Москву, чтобы у него жизнь наладилась, помочь ему. А он меня унизил и прогнал. Как же так? А бери цветки и брось их в чашку. Не послушалась ты меня? Оглянись вокруг. Присмотрись. Успокой душу. Как со стебелька цвет. Сейчас я помогу тебе перестать чихать. Пей. Пей несколько капель моего